Сегодня в коме осталось 79 непосредственных участников Великой Отечественной войны, еще 27 жителей блокадного Ленинграда. С каждым годом ветеранов все меньше, время забирает наших героев. Но память об их подвиге навсегда будет с нами, как и их истории, часть из которых мы успели запечатлеть. Ухтинский видеоблогер Евгений Грох на протяжении нескольких последних лет ведет проект «История из первых уст», встречается с участниками войны, записывает с ними интервью. Всегда это истории со слезами на глазах. Рассказы о безмятежном детстве сменяются повествованием о начале войны. Враг вероломно напал на Советский Союз, после отправка на фронт, 4 года лишений. Война не щадила никого, но они не сдались. Воевали до последнего и прорвали оборону. Враг был повержен, над Рейхстагом взмыло вверх красное знамя. И, наконец, было произнесено заветное слово «Победа». Вот как тогда это было. В Восточной Пруссии, на берегу Балтийского моря. Там уже все, немцев сгоняли туда, чтобы топить их в море. На рассвете еще непонятная стрельба в районе 5-й армии. Ракеты какие-то называются. Ну, обычно часто на фронте бывает такое, контратакуют, да все сразу, ушки на макушке. И мы неразбериха, пока еще наше политотдел и командование не дошло. И буквально, может, несколько, 7-5 минут, это такая неразбериха, началось ракеты взвиваться, прожектора по небу ходить. И все, а впереди еще что ж, немецкая передняя линия была перед взморьем. И потом откуда-то непонятно машина, вот эта, которая агитационная, «Ахтун, ахтун, ахтун». Думаю, что ж на немецком языке? Оказывается, это немцы своим подразделением объявляли, что Германия капитулировала, прекратить всякое сопротивление, сложить оружие и не вызывать никаких провокаций. Вот здесь у нас как-то в глазах и в ушах непонятно что. Смотрим на передовую, что немцы, смотрим на своих друзей, и потом эта же самая машина, может, другая, объявила: война закончилась, подписан акт о некапитуляции. Мы уже в Германии были, я уже в Германии был тоже, ну, полк, я имею в виду со своим полком. Уже шли на Чехословакию мы. Берлин, наш полк не шел, а посередине Германии шли мы как на Чехословакию. И вот в середине Германии мы и узнали, что война кончилась. Но не верили ведь, не верили, по рациям все узнали. И на другой день уже точно узнали, что война кончилась. И вот где-то во время, по середине дня делали салют из орудий. И весь полк собрался, и со всех орудий били вверх, трассирующим, разрывным, всякими снарядами. День Победы я встретила в детском доме. На станции «Дно» есть такая. Меня тетушка сдала в детский дом в 1944 году. Вот. И в детском доме я встретила. Я помню, светлый очень был день. Нам рано сказали, кто-то, не знаю, кто сказал. Мы начали бросаться подушками, кричать, плакать. Дети, которые не знают, что с ними и как жизнь будет, многие плакали, конечно, многие плакали.